Вот монтируем. Кто бы мог подумать. Вот монтируем мы кондиционер. Запускаем его. И тут видим, что оказывается корабль может не войти по траектории в порт. По фарватору. Для этого ему помогает два буксира не разбить маяк. Но похоже, может что-то где-то задеть. Но я думаю, скорее всего, не заденет. Потому что буксирщики-то опытные наверняка. Но мы продолжаем монтировать наш кондиционер. Вот мы снова в центре города Одессы в нашем любимом пентхаусе. Ставим, ставим кондиционеры, проводим пусконаладочные работы с кондиционером Сансей. Вот наш Сансей маркированы. Наши тарелки. Вот таким образом мы их расположили. Сейчас пойдем внутри подключать кондиционер к электрике проводить запуск. Ну вот мы в центре одессы заканчивает наш заказчик ремонт. Вот у нас виды открываются тут вот такие оперного театра. Фонтана. вот такие вот у нас потолки ламинированные с а, террасными окнами или как их называют а, крышными окнами не террасными наверное да? так вот у нас второе помещение Вот наш Сансейч уже пашет. Так, вот так мы его уже подключили на крыше. Вот такой у нас вид. Вот через крышное окно. Тут у нас вид вот такой. Ну все зеленое. Тут у нас вот такой вид. А дальше там должно быть море. Да, это же видно. Вот вот тут вот наш кондер. И антенна наша. Ну в общем... Удачного окончания ремонта. Спасибо.